Всем привет, ребята! Вы на канале Артем. Сегодня у нас урок выживания. Как сделать костер за 5 минут. С вами я, Артем, и... Ириска, всем привет. Ну да, Саша. Так, да. Давай, ставь на штатив. Так, первое, что надо сделать, это приготовить хлеб. Взять его хотя бы просто с собой в карман, чтобы выжить в лесу. Первое, что нам понадобится, это, конечно, береста. Бересту мы засовываем домиком. Теперь берем спичку. Хворост не проблема. Мы берем хвороста в лесу и засовываем это все. Можно использоваться обычными сухими листьями. А если же они мокрые, мы их сюда ложим, а они сушатся. Ну, вот так вот. Мы много листьев накладываем, и они у нас постепенно сушатся. Высушились, их надо смести в сам костер. Сыночек, и боитесь заразиться, прожгите палки на костре. Чтобы нам обработать сам камин, нам надо взять листья, кинуть их в костер, идет дым. Есть палка, обожженная на костре. Мы делаем дырки. Желательно делать с сучьями, чтобы оттуда не уваливался хлеб. Где-то в 2 сантиметрах должен быть хлеб. Сделайте прорезь. Хлеб между этих досочек и вращайте, как будто вы делаете барбекю. 2 минуты. Это есть погрейте руки на костре, чтобы убить всех микробов. После того, как мы начали жарить наш хлеб, мы должны взять сено. Если мокрая трава тоже подойдет, мы ее просто высушим. И положить туда сверху все 4 куска хлеба. Все готово. Пойдемте.